Так, друзья, сейчас захотелось мне печеной картошки. Сейчас вот немножко... Ой, смогу или нет я. Угли там есть еще, но... Маша положила столько дров, что дверца не открывается. Помогай. Вот это полено убери. Это полено мешается, блин. И картошка что? Во. Сейчас. Там у нас угольки еще есть. Сейчас. Засунем картошку. Сейчас. Неудобно выйти. Кочерги нету. Неудобно. Вот там картошечка на углях. Печеная. Захотелось очень покушать картошку такой. Сейчас сделаем немножко. Ну вот, друзья, картошку это самое прямо в мундире туда засунули на угли. Вот захотелось так. Маша там что-то стряпает. Сама себе занимается. Вкусняшку делает там. Ну, это обычный. Это к обеду, Маша, ты готовишь, да? Да. К обеду там что-то. Курицу с картошкой тоже, наверное, готовить. Мультиварки. А я вот решил здесь поснимать. Сейчас буквально там, сколько там минут-то пройдет? Минут 15, наверное, пройдет и все. И картошка будет готова уже. Так, вытаскиваем нашу картошку. Так. Она будет катиться. Сейчас сюда раз. Вот такой. Надо сейчас это все дело почистить. Ножом. Все это сажу убрать. Сажу убрать. И еще получится катиться. Дверь тут закрыть мешает. Ладно. Сейчас это быстренько все почистим. И вперед, как говорится, кушать горячую картошку. Ну что, сейчас будем чистить нашу картошку вот так. Все осторожно, все. Ой. До того мягкая стала картошка. Сейчас это все уберем, вот, чтобы вот так осталось. Красивенькое. Все равно, хоть перчатку одеваешь, все равно измазюкаешься вот этой сажи. Но она и вкусная, и говорят, даже это полезная. Для желудочка, кто желудком болеет, говорит, каждое утро надо вот это кушать такую картошку. Не знаю, насколько правда, но ну так говорят. Ох, печеная картошка. Вкусненькая. Так. Вторую. Ну, слегка так чистим так. Самую вот черноту убираем просто еще. Потом осторожненько это будем разрезать и кушать. Ну, испачкаться все равно придется. Если только не сделать в фольге. Ну, а в фольге совсем другой вкус получается. Разрезаем нашу картошку вот так. Ох, горячая еще. И будем вот кушать.
Ой, горячая, вкусненькая. Сейчас немножко посолим. Сметанки сразу на хлебушек. Вот так. Вот так. И будем, друзья, кушать. Горячая, вкусная, со сметаной. Это по-коми называется печенча. Очень вкусная. Прям вкусная, друзья. Это частенько так мы готовим. Но просто неудобно, видите. Я ем, у меня руки черные уже. Но невозможно это все почистить. Вот такой у меня завтрак сегодня. Вкусный. Картошка такая, печеная картошка. Еще раз повторюсь, по-коми называется печенча. Видишь, как я ложкой потом как мороженку ем. Вот так. Отрезаешь и как бы ешь. Некоторые это все чистят и вместе с кожурой едят. Я люблю так. И, кстати, Катерина тоже так очень любит. Со сметаной именно. С хлебушкой со сметаной. Но минус пальчики черные. Но это легко убирается вот так. Ну, вот такой завтрак показал. Я приступаю к второй половинке. Это уже не буду снимать. Вот такой завтрак, деревенский завтрак. Иногда разбавляю. Но это вкусно, друзья, вкусно. Это не то, что в духовке приготовлено, или микроволновка, или там пожаренная, или вот именно на углях, как на костре. Очень вкусно. Все, день продолжается. Можно приступать там к другим занятиям, позавтракать, значит. Топим баню? Топим баню? Да, топим баню. Всем привет. Будем сегодня париться. Сказали, опять похолодание. Опять до 40 градусов. Вот. Вчера суббота, вчера был рабочий день, а сегодня выходной. И вот мы с Катюшей собираемся в баню. Опять морозы будут у нас. Вчера было тепло. 14-15, наверное, градусов как-то так. А сегодня уже с утра было 24 градуса. Резко меняется температура. То 39 градусов было. На следующий день уже 15-16 градусов. А сегодня опять сказали, дальше морозы. Опять морозы, опять холодно. Вчера целый день снег шел. Кругами метель.
печка хорошая. Банька тоже у нас. В прошлый раз было холодно. Не очень такая хорошая баня была. Печка плохая была. А сейчас новая печка, да. Баня теплая. Abi tane askı zipet. Bu ne işin tane? Куда Типа Оскар Козі, значить любов від табу. Ну, есть. Умка плачет. Собака лает. Гулять хочет. Да, воет. Сегодня хоть первый день нормально покушала. А то что-то вот она начала гулять и что-то все время отказывается от еды. Так, чуть-чуть попробует и все. Да, он смотрит, идет чего-то. Да, с ней разговаривает. Прыгает. Умка. Умка. Ой. Сегодня всю ночь было. Не знаю, что было такое, почему. Всегда хорошо. Спокойно всю ночь. А сегодня вот всю ночь. Вот такие звуки выдавала. Ну все, дрова занесли. Все. Ложись. Ложись, ложись. Ей так нравится. Иди сюда. Ай, почешу. Пузика. Добрый вечер, друзья. Вот сегодня у нас была баня. Мы после бани уже попарились уже с Катериной. И вот я решила испечь такой пирог из мандаринов. Мандариновый пирог получил. Это хочу испечь. Значит, что же я буду брать? Яйца, значит, 3 штуки. Масло растительное 150 миллилитров. Значит, молока 100 миллилитров. Сахарный песок 150 грамм. Муки 250 грамм. Разрыхлителя 5 грамм. Ну и также мандаринов. Мандаринов где-то 6 штук примерно. Так, значит, берем яйца. Разбиваем 3 яйца. Так, молоко. И сразу же масло растительное сюда же сразу добавляю. Миксером все размешиваем. 2-3 минуты примерно. Я это буду размешивать.
Потом я сюда добавляю сахарный песок 150 грамм. Так. И добавляю немножко соли. Я всегда в хлеб, ну вот в эти сладкие блюда я всегда соль добавляю. Так. Это тоже сейчас будем размешивать. Так. А теперь добавляем муку. Сейчас лучше ложкой буду добавлять. И ванилин. Здесь у меня 5 грамм. Ой, не ванилин, а разрыхлитель, извините. Разрыхлитель теста 5 грамм. Так, и все это миксером размешаем до однородной массы. Так, дальше берем форму и масло. Маслом я все это мажу. Сливочным маслом. Так. Это лишнее убираем. Это мешается. Так, вот готова форма у нас. Так. А теперь почистим мандарины. Для пирога нам нужны мандарины. Так, берем, значит, мандарины и вот так режем на половинки. Вот на такие половинки. Так. Дальше. У меня здесь 3 столовые ложки песка сахарного. Я это сюда буду рассыпать. Мандарины, чтобы были в сахаре. Так что должно быть, наверное, получиться очень вкусно. Я надеюсь. Вот, а потом кладем мандарины.
Ну вот. Очень хорошо влезло сюда. 6 штук мандаринов. Так. И выливаем тесто. Равномерно все покрываем. Ну вот. Это готово, тесто наше. Включаем духовку на 180 градусов. Так. Наш пирог мы сейчас отправляем в духовку на 50 минут. Так. И подождем. Но у нас, значит, 50 минут прошло. Время прозвенело. Так, я вытаскиваю. Так, вот наш пирог. Наш пирог, значит, готов. Ой, горячо-то как. Только вытащила с печки. Так, это мы снимаем. Убираем, значит. Так. Ну вот, наш пирог. Наш пирог готовый. Просто мы немножко подождем еще, чтобы он остыл. И потом нарежем и чай попьем все вместе. Вот такой получился пирог. Ну что, друзья, позвали меня в гости сегодня на кухню. Вечерний чай, семейный вечерний чай. Втроем уже сегодня, втроем. На камеру втроем. Это самое. Апельсиновый пирог. Смотрится шикарно. Мандариновый. Ой, мандариновый, да. Скажем так, мандариновое настроение. Пирог мандариновое настроение. Смотрится вообще, я увидел, как будто солнышко какое-то. Очень красиво смотрится. Маша вот что-то там делает. Я был в другой комнате совсем. Вот позвали меня чай пить. Чай уже налит. И сейчас мне пирог еще, ну, собственно говоря, всем разрежем пирог. И посмотрим. Мне, пожалуйста, один кусочек, не крупный. Он сладкий, сверху сахар. Вот такой. Не очень крупный. Вот этот мандаринчик. Да? Ну, не очень большой. Не разрезался. Попробуем сейчас вкусняшку такую. Все испеклось. А можешь там показать зрителям, чтобы поближе там? Да, поближе подойди. Вот такой. Во. Да. Все испеклось. И думаю, очень мягкий. Сейчас тоже будут пробовать. Да, такой
Пушненький такой, как пружинка. Пышный. Мгм. Но смотрится вообще шикарно. Вот солнечный какой-то. Солнечный пирог. Можно по-другому назвать. Можно назвать мандариновое настроение, а можно пирог солнечный. Действительно как солнышко. Сейчас я попробую. Мгм. Аромат вкусный, да. Я уже там в другой комнате был, да, такой аромат пришел. Ой, вкусняшка. Я говорю, Маша, наверное, вкусняшку готовит. Точно. Ну вот. Ну-ка, попробую. Попробуйте вы сначала. А то я каждый раз первым пробую. Теперь вы попробуйте. Вилочку дайте вам. Нет? Вкусно? Вкусно. Ну, Катерине понравилось, а она такая первая ряда у нас с этим делом. Говорит, вкусно. Угу. Пышное тесто. Мгм. Согласен. Вкусно. Угу. Не знаю, ложку надо тоже. Что, нет у тебя ничего, да? Да. Для меня забыли поставить ложку. Сейчас кусочек мандарина тоже возьму. Вот у тебя там ложка-то большая. Придется Кусочек мандарина тоже съем. Но не успел еще остыть. Горячий для меня. так. Мгм. Пышное тесто. Мягкое, пышное. Отличное чаепитие, друзья. Семейное. Необычное такое с мандарином. Мы что-то Мгм. им делали. Не, вкусно. Можно, наверное, в следующий раз. В следующий раз можно дольки прямо отделять от дольки. Потому что чуть-чуть мне кажется, что вот они крупные. Ну, вид зато красивый. Вид красивый, вообще шикарный, Вид да. красивый. Да. Не, вот мы как взяли, отрезали. Тут нужно еще, наверное, резать уметь. Мы как отрезали? Целый мандаринка попадает в кусочек. А надо, чтобы пополам еще вот это. Ну вот у нас пополам. Да, и вот Серединка пополам да, и попадается. так, ну, есть удобнее. Там мандаринки маленькие получаются, а тут большой для меня очень большой. Ну что, я, наверное, скажу до свидания зрителям, и вы тоже сами будем пить чай, потому что разговаривать и пить чай с полным ртом неудобно. Вот так очередной день у нас прошел. И баня, и печенья. Печенья это покомый печеная картошка. Частенько так делаем на кухне. Очень вкусная, несмотря на неказистый вид, но это очень вкусное и, говорят, для здоровья полезное. Ну, особенности для желудка. Вот. И под конец дня такой шикарный десерт, такой очень даже вкусный, мне понравился вообще, и красивый, и вкусный. Спасибо. Маша и Катерина помогала тоже спасибо ей. Вот. Ладно, скажем до свидания, дружно. Мгм. Всем Всем пока. До новых встреч! Да-да-да. Всем пока, друзья. Смотрите наши видео. Мы постараемся все потихоньку снимать. Пока. Пока. Пока.